Здравствуйте, дорогие зрители, мои подписчики, друзья мои, которые вы смотрите мой канал, любите мои видео. Я знаю, что вы любите мои видео. Тихо, боятся. Добрым видео. Вам понравилось видео, которое где мы ездим в Улан-Удэ с отцом. Люди какое. Далекий. Спасибо, что подписываетесь на мой канал. К перекрестку подъезжаю.
Какая красота. Так, спущусь. Знаете вам, дорогие мои подписчики. Наверное, вам не понравится это видео. А может понравится, не знаю. Я суд только доехал. Может понравится вам это видео. Если наберет. Мои видео набирают 300-400 просмотров. 600 просмотров. Ну, 32 вот это заработало видео, где мы отцом в город ездили. Я хорошее хочу видео снимать. Природу. Хочу снимать. Где дом хочу тоже поснимать. Я хочу к своим подписчикам по-хорошему быть, а не по-плохому. Скоро у меня день рождения, 27-го. Может, они 28 мне исполнится. Посылочка. Вот через 2 недели придет. Там я заказал телефон Honor 8. А то вы говорили, когда я купил, да выброси ты его. О, какие цветочки. Леса, гора. Вы думаете, что я, блин, да и буду просто маленький. Буду я природу снимать. Как же без природы? Я хочу быть добрым видеоблогером.
Они не... Ну, отец сказал, там нечаянно сказал, что я для себя снимаю. Это неправда, я для подписчиков снимаю. Он так специально сказал. Он думает, что мой отец думает, что я для себя снимаю, а для подписчиков снимаю. Извиняюсь за отца, что он так сказал. Где-то, наверное, вы слышали. Я для подписчиков снимаю, а не для себя. Прям поехали, поедем. Я за популярность не гонюсь. Ну, подписываться. Это хорошо. Что подписывайтесь на мой канал. Подписывайтесь. А некоторые блогеры наплюют на своих подписчиков, для себя снимают, а я для подписчиков снимаю. Я для подписчиков стараюсь, снимаю, буду стараться снимать. Кто-то по сигналу узнал меня. Слышали? Значит, смотрит мой канал. Я стараюсь, снимаю и буду стараться снимать. По-доброму надо к своим подписчикам относиться. Я буду добрым. Я не хочу плохим быть ни за что. А как же больше быть? И стеснительность я уберу. Ну, дорогу снимаю, ну, а только раз дорогу, ну, там красиво, в лесу. И заправки. Теперь, когда ехать буду, с руки снимать буду ровно. Чтобы видно вам было, что я снимаю. Чтобы картинка красивая была у меня. Ну да, не купили, но из-за того по интернет-магазину.
люди сидели, я не стал снимать. Я незнакомых людей не буду снимать, я вот знакомых буду. Вот заправка, подъехали. Сейчас, может, завершаем. Вот у нас заправочка. И мои видео, еще раз повторяю, не смешные. Не смешные мои видео. Все. Зачем над моим видео? Я всю правду говорю. И вот сказал, что я заказал правду, я заказал по интернету телефон. Honor 8 7900 2 девятки и 0 стоит. А как может больше? Телефон это. Телефон. Зато 32, там, который заказал телефон 32 гигабайта памяти. Там вот так, друзья. Придет по почте, покажу. Через 2 недели придет. Подойдем к заправке. Спасибо за просмотр данного видео. Подписываемся на мой канал.
И до новых видео. Пока.